7 июля в Славянске почтили память Игоря Александрова. На месте захоронения убитого журналиста коллеги, родственники и друзья провели гражданскую панихиду. Помню это утро, когда папа уходил на работу, я только проснулась, и все это как обычно. Я прохожу мимо него, и он так в своей манере, зажав губы, так улыбнулся мне и как-то помахал так Какое-то настроение, видимо, хорошее у него было. И вот это вот, ну, его образ, вот это вот лицо с зажатой губой и с этой улыбкой растянутой, оно у меня все равно остался в памяти. Я сегодня как раз вот вспоминала о том, что как было бы, как было бы, если бы папа был жив. Вот как вы считаете, если бы у него была возможность, как-то уйти от этих тем, может быть, если бы ему предложили деньги какие-то, он бы отказался от этого, каким был? Я не думаю, что он бы отказался, честно говоря, ни от тем, ни от своей работы. Он всегда, ну, когда уставал, бывало жаловался, что вот брошу все, уйду на пенсию, уйду там, куплю домик в селе. Он очень любил, кстати. И я думаю, что у нас бы наверняка был бы какой-нибудь домик в селе, но, но, вряд ли он бы там появлялся, потому что ну, он был трудоголиком и по-хорошему таким фанатичным человеком, он бы не отказался от своего дела. Если говорить о нынешней журналистике в городе Славянске, какого вы о ней мнения? Ну, можно сравнить да, сопоставить? Можно, конечно, сопоставить. Мы, я, я помню очень хорошо, те, те вот ранние журналистские какие-то моменты, когда еще был Пруцкой жив, когда вот папа, у них была какая-то здоровая такая конкуренция, и журналистская в том числе. И они пытались поднимать вот эти острые темы, они пытались ну, неудобные вопросы задавать. Вот как-то более такая критическая, аналитическая была. Сейчас мне ну, ну, как-то все это грустно смотреть, какой-то такой шоу-бизнес, честно говоря. Ну и... и ну, не знаю, торгово-экономические отношения и развлекательные, и практически, практически нет таких журналистов, которых, на которых там, не знаю, хочется слушать их мнение, на которых хочется подписаться в Facebook. Их там ну, единицы. Напомним, на Игоря Александрова напали 3 июля 2001 года. Спустя четыре дня руководителя телеканала ТОР не стало. Убийство Александрова связывают с его журналистской работой. Расследование дошло только до, скажем так, этапа исполнителей и организаторов. Да, Александр Бак действительно организатор, это доказано судом. Он понес за это наказание. Вот. Ряд людей уже и вышли, некоторые уже даже умерли те, кто причастны к этому делу. Но, к сожалению, к сожалению, то, что обещали, что разберутся во всех должностных лицах, которые своевременно не реагировали на выступление. Ведь разбираться нужно было и с сотрудниками Генеральной прокуратуры, и с сотрудниками Министерства внутренних дел. Вот этого никто не сделал. И это то, чего всегда не хватает в Украине. То есть доходят до определенного этапа, все, дальше нельзя. Все, нельзя. Вот тут, тут высокопосадовцы, сюда. Вот это обидно. Городские чиновники по нехиду проигнорировали. Сергей Горбатенко, Славянск, Общественная ТВ Донбасса.